Все, я записываю. Надеюсь, это будет удачный. Да, брат, это гений. Это как брат. А нет. У тебя? Я словил голову. Зато я словил 2 челиков. Найс. Резня. Домой. Не резня. Скаммабунта. Ты видел, что... Мам, я доиграю и покушаю. Жиза. Дим, жиза. Дим. Не пугай. У тебя? Я 10 хп. Домой. Скамим мамонтов. Дима, скажи честно. Честно. Чего честно? Ты играешь с читами? Так ты же говорил у себя на стриме то, что играешь. М? Меня забрали 22 нанес. Сорян. Сорян. В принципе, бабки есть. Слушай, говорю, я тебе подсад дам. Ты же знаешь, что этот пацан? Попробуй обойти. Попробуй обойти. Уходи, у тебя мало хп. Что? Откуда у него инфа по мне? Я не знаю. А я, кажется, знаю откуда. Ты ж вставал на меня, вставал. Ну, я же прыгал. Может, я допрыгал. Скажи, когда они будут на меду. Я белый. Я full флэш. Я одному Я гений. Лучший. Фух. в КС поиграю. Я, наверное, потом еще КС. Ну окей. Не, ну это когда мы с тобой уже поиграем. Я калаш не успел. Вон тот калаш, который мне предлагали, это будет опыт. В любом случае. А ты отказался или нет? Не слышно тебя. Я сказал, что пока что у меня нету голды. Ой-ой-ой. Жесткие раскидки.
Может, тыкалку взять? Как думаешь? Не знаю. Беру пешку. Не, не пойдем, не пойдем, не пойдем. Да, они... Это тот дроп. У тебя. Terrorists win. Ура, ура! С Днем Великой Победы! Ура! Я с треком отыграю. Я, ты знаешь, прыгаю, в них стреляю, а они в него не попадают. Ложки. У тебя на меду не было? Сиди. С этой стороны закончится. Bomb has been planted. Terrorists win. А он тупо этот в АФК, походу, стоял и вышел. Еще на месте. Может, он дроп хотел сохранить на экране? Так он без дропа был вообще. Он с юспом только был. Один мид. Terrorists win. Ой-ой, в жесткие тайминги.